Частная клиника Сент-Филомена, расположенная в районе Пасифик-Хайтс города Сан-Франциско, была известна своей исключительной репутацией и высоким уровнем обслуживания. Именно сюда устроилась работать медсестра Аделин Брукс, уверенная в себе молодая женщина с богатым профессиональным опытом. Однако ее первое появление в клинике не вызвало дружелюбных улыбок, вместо этого ее встретили холодной настороженностью. С самых первых минут Аделин почувствовала, что ей предстоит бороться не только за здоровье пациентов, но и за право быть частью коллектива. Персонал явно держался от нее на расстоянии. Разговоры обрывались при ее приближении, улыбки были формальными, а взгляды полными скепсиса. Особенно холодным оказался доктор Николас Эйвери, ведущий хирург клиники. Его сдержанное приветствие ясно дало понять, он не считает ее равной коллегой. Рабочие дни стали настоящим испытанием, ей доставались самые сложные пациенты и изнурительные ночные смены, в то время как другим медсестрам поручали куда более легкие дежурства. Однажды в клинику был доставлен новый пациент Эллиот Карсон, мужчина лет 50, получивший переломы обеих рук в результате аварии на мосту «Золотые ворота». В отличие от других пациентов, его палата сразу оказалась в центре внимания, медперсонал суетился, как будто имел дело с особо важной персоной. Когда Аделин направили к нему, она приготовилась к очередному стрессу, но ее ожидания не оправдались. Эллиот оказался вежливым, чутким и искренне заинтересованным в ее работе. Между ними завязался разговор, и впервые с начала работы в клинике Аделин почувствовала, что ее видят не как чужую, а как профессионала. Через несколько дней произошел кризис. Хирургическая операция, которую проводил доктор Эйвери, начала идти не по плану. Аделин заметила критическую ошибку в действиях хирурга и, рискуя своей репутацией, вмешалась. Благодаря ее вмешательству удалось избежать серьезных последствий. После операции доктор Эйвери вызвал ее на разговор. То, что должно было быть деловой беседой, обернулось вспышкой агрессии, в его речи прозвучали уничижительные и ксенофобские заявления. Но в тот момент в комнате неожиданно оказался Эллиот Карсон, и все изменилось. Он раскрыл свою подлинную личность. Исполнительный директор национальной сети медицинских учреждений, включая несколько клиник в Калифорнии, а также глава фонда по защите прав пациентов и медицинских работников. Эллиот твердо заявил, что стал свидетелем системных проблем в Сент-Филомене и намерен немедленно инициировать проверку. В ближайшие недели начались внутренние реформы. Доктор Эйвери был временно отстранен, а Аделин получила новую должность советника по вопросам профессиональной этики и равноправия. Под ее руководством и при поддержке Эллиота в клинике начали проходить тренинги, изменялась кадровая политика, проводились открытые обсуждения случаев дискриминации. Коллеги, которые прежде игнорировали и отвергали ее, теперь начали обращаться с извинениями и признаниями. Клиника в Пасифик-Хайтс больше не была просто престижным учреждением, она стала примером того, как важно видеть в человеке профессионала, а не стереотип. Вот такая удивительная история. Дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, впереди еще много интересного.